Кто рисует на стене нашего подъезда? Если честно, то и я тоже так могу. То ли бык, то ли гусь, я тебя не боюсь. Что хочу умело Подрисую мелом, что хочу умело, подрисую мелом. подрисую много ног, много-много крыльев и ромашку на рогах. Так, для красоты. То ли бык, то ли гусь, я тебя сам боюсь. Кто ты? Я не знаю. Быстро убегаю. Кто ты? Я не знаю. Быстро убегаю. Кто рисует на стене нашего подъезда? С рисовальщиком таким Мне не по пути. то ли бык, то ли гусь, я тебя не боюсь. Я тебя умою тряпкой и водою. Я тебя умою тряпкой и водою. Надо, чтобы чистым был каждый дом. А для рисования есть альбом.